Ну что, мы пошли к машине. Вот он пошел. О, с магазина идут. Все идут с магазина, пытаются что-то купить. А мы... Ой! А мы пошли. Кто там? Вот он. О, смотрите, какие горочки у нас. Смотрите. Сахалин. Кто любит Сахалин? Приезжайте жить на Сахалин. А вон сосед. Сосед, помашите. Среди гор. Вон она. Ой, ползет до машины. Не знаю как, но что-то ползет. Вот здесь где-то машинка стоит.